Ну, собственно, что и требовалось ожидать. Порывами ветра все-таки нарушило всю мою конструкцию. Благо, снега за это время не было особо. То есть немножко так припорошило чуть-чуть доски, но это ничего страшного. Вырвало, в принципе, из креплений все. То есть порвало тент. Ну вот где место, где люверс крепится. Все это порвало. Сейчас все перезакреплю. Ну и надо думать все-таки как-то по-другому над укрытием досок. Потому как все равно в феврале снега еще будут. То есть это снег не окончательно выпавший. Снега, конечно, много, но его еще добавится. Если есть какие-то мысли по этому поводу, пишите в комментариях. Я буду рад прочитать дельные советы какие-то. Здравствуйте, друзья! В самом начале ролика у меня есть маленькое, но очень важное объявление. Я планирую 4 февраля поездку к Анатолию Гурину, к деревенскому блокноту, Дениса повидать, Ксюшу, всех повидать. Как мне написали в комментарии под последним видео, у Гурина снег почистить, водки попить и еще что-то там. Из меня, конечно, питок так себе. Я вообще в целом особо, не пью, если честно. Но что-нибудь в Анатольевке поделаем. Очень хотелось бы, кстати, посетить домик на берегу. Возможно, даже там ночку переночевать. Планирую поездку где-то примерно дня 3 на 4. Что из этого получится, естественно, вы это все увидите на моем канале. Возможно, промелькну еще где-то там у Анатолия. Возможно, даже деревенский блокнот что-то меня в кадр вставит. Не знаю. Неважно. Это все не важно. Я что хочу донести, какую информацию. Мне неоднократно писали люди. Я точно, если честно, не вспомню, в комментариях в Ютубе, либо в Телеграме, либо в личку, касаемо того, что хотели бы что-то передать Анатолию Гурину, деревенскому блокноту и, там, не знаю, посылочки какие-то, возможно, донатики, посылочки, все, что нужно, я передам. Это видео выйдет, как я понимаю, в пятницу, 2 февраля. То есть, в принципе, пятница 2, а 3 суббота. Есть возможность это все мне передать, чтобы я отвез туда благополучно. Связь со мной очень проста. То есть вы можете просто вот внизу в описании есть телеграм-канал мой. Можете там мне написать, я с вами обязательно свяжусь. Если где-то вот в окружности, не знаю, даже километров, допустим, 50 рядом с городом Вологда, я готов даже приехать забрать. Если, допустим, у вас нет возможности сюда оперативно как-то добраться до города, чтобы мне передать. В общем, пишите, если что-то нужно, все сделаем, все обсудим. Все. Так, я теперь пошел работать. Работа не ждет, нужно кое-что успеть сделать до поездки. Что нужно успеть? Нужно вообще в целом все это построить. Я, конечно же, не успею, но что успею, все поделаем. Поехали. Что же, восстановил тут я малость целостность конструкции всей. Этот угол я завернул на несколько раз. Его закрепил, чтобы здесь вот, не знаю, постоит, не постоит, непонятно. Потому как, в любом случае, у меня прямо сейчас экстренно тента другого нет. Поэтому ему все равно здесь какое-то время еще нужно находиться. И палочками, подпорочками все это прикрутил к стене. Пусть стоит. Я думаю, что плюс-минус недельку эта вся конструкция переживет. Самое главное, чтобы здесь горка снега не завалила доски. Да, в принципе, если даже завалит, это же не страшно. Зима, снег, не грязь. Лопатой все уберется, все почистится и сделается какое-то настоящее. Что-то, навес, не знаю, не навес, укрытие для досок. Да и по большому счету я сейчас пока это все крепил, подумал о том, что доски-то на пилораме, когда их заготавливают и складывают в подобные штабеля, никто же их не укрывает ничем.
и они бывают, лежат даже до весны. То, что я в прошлый раз напилил на торцовке, вот эти вот маленькие коротыши, их, конечно, предварительно еще нужно довести до ума. В плане того, что у них имеются вот такие вот заусенцы, и нужно убрать. Сам рез чистый получается, а заусенцы присутствуют. Поэтому с помощью нехитрого ручного труда все это убирается. Потому как, ну, попросту не хотелось бы, чтобы это куда-то там в мягкие части тела втыкались эти занозы. Этим сейчас и занимаюсь. Пока я занимаюсь вот этим всем увлекательным занятием, хотел с вами чуть-чуть пообщаться. Поеду примерно, ну, как я говорил, там, дня на 4. В принципе, это, наверное, такая одна из самых длинных поездок в блогеровку. И есть возможность, наверное, что-то поснимать. Накидайте в комментариях вариантов, чтобы вам было интересно увидеть. Не знаю, там какой-нибудь трэшовый снос Гуринского сарая, который рядом со старым новым домом стоит. Потому как, ну, я ему на самом деле неоднократно уже предлагал это сделать. Я вообще не знаю, зачем он его до сих пор держит. Какой смысл от него. Потому что он такой весь покосившийся, развалившийся. То есть хранить особо в нем, ну, уже... Ну, в общем, такое себе. Поэтому я, кстати, и снова его буду агитировать на снос сарая. Или там, не знаю, пообщаться с блокнотом, к примеру, на разные темы. То есть записать какое-нибудь отдельное видео. Может быть, там вопросиков накидаете. Кстати, можно запросто же, допустим, где-нибудь в Телеграме сделать опросник и туда какие-то вопросы. И при личной встрече вопрос ребром все блокноту поставить. Ну, это я так, на самом-то деле, балагурю. Напишите, что бы вам интересно было посмотреть. У меня, кстати, была идейка, допустим, Гурина привлечь в качестве оператора на съемки, к примеру, Шкоды Йети, потому как в комментариях неоднократно просили снять обзор. Я, конечно, не знаю, в Ютубе очень множество уже обзоров на данный автомобиль. У меня, конечно, уже это вторая машина, однотипная, то есть у меня это вторая Шкода Йети, на которой я езжу, причем они абсолютно одинаковые, обе были, то есть 1.8 мотор, вот этот полный привод и так далее. Ну, если интересно, то, в принципе, можно это сделать, можно снять обзор, я расскажу какие-то свои впечатления об автомобиле, насколько он хорош, ну, я ж не просто так на нем езжу, и я потерял мысль. Муторная, кстати, знаете, вот это вот. Почему не шлифмашинкой это делаю? Ну, не хочется лишний раз пыль, вот грязь тут разводить, потому как потом это все же нужно прибирать, а прибирать же лень. Поэтому заусенчик я вот сейчас аккуратненько уберу все. Не быстрый процесс, конечно, но куда нам торопиться? Вся жизнь впереди. Так, чуть позже увидимся. Как там в той поговорке говорится, терпение и труд все перетрут. Вот и я перетер шкуркой все заготовки. Все получилось. Нигде заусенчиков нету. Все здорово. Разделил на две кучки, потому как здесь, так скажем, не кондиции. Даже не знаю, вот по профилю, возможно, будет видно. Да, вот один угол, вот этот вот, он завален сюда. Но с краешку прибьем, все будет хорошо. Пожалуй, монтаж сегодня я осуществлять не стану. Времени уже много, времени ближе к полуночи.
Я после рабочего дня не скажу, что прям сильно заколебался или там устал. Просто нужно еще вот это вот видео еще смонтировать. То есть это же, ну, все равно не 3 минутки. Самый главный посыл этого видео новостной. Еще раз напоминаю, что еду 4 февраля в Анатольевку, в Блогеровку, как угодно называйте. Если что-то кому-то нужно передать блокноту деревенскому Андрею, либо же Гурину, либо привезти, допустим, фонтанчиков, вот даже вот такой вот заказ поступил от местных жителей, все пишите в Телеграме или, не знаю, там, на почту, как вам удобнее. Можете здесь в комментариях. Ну, единственное, что если вы в комментариях под этим роликом в Ютубе напишите, то я вам ответить не смогу. То есть личных сообщений на Ютубе не существует. То есть я переписку вести в комментариях там с личными данными, но это так себе. В общем, лучше всего в Телеграме пишите, в чате. Там спишемся, все решим. Спасибо, что досмотрели этот ролик. Как бы тут на ваше усмотрение, потому что ролик сегодня получился такой, больше разговорный. Особо я тут ничего не поделал, ну, пару досочек пошкурил. Все, увидимся. Наверное, ролик еще и успею выпустить к 4 февраля. То есть 4 числа я поеду, а постараюсь к 4 выпустить еще один ролик. Что там будет, все увидите. Пока. Ну и небольшой бонус для тех людей, кто досматривает видео до конца. Я тут вот такую игрушечку себе прикупил. Она пригодится мне весной-летом для стройки. То есть это нейлер пневматический. Он бьет вот такими вот гвоздями. Гвозди Гершоны. Здесь размер 90. Ну, они бывают от 50-х до 90-х. 90 максимум можно забивать. И завтра я эту штучку попробую в деле. Буду использовать этот пистолет. Нужно помочь. Там, обвязку сколотить. И так далее. То есть поеду помогать человеку. Если получится, я засниму видео. Если мне, конечно, дадут добро на съемки. А если нет, то чуть позже увидите в работе. Все, теперь все. Пока.